Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие телезрители, радиослушатели. Итак, в эфире программа «Якутск сегодня». С вами я, ее ведущая Ольга Голдубина. Сегодня у нас очень необычная передача. Я вот на днях услышала от нескольких уважаемых людей, что у нас вот с молодежью проблемы, молодежь у нас не готовится любить свой город, ничего не хотят. Категорически с этим не согласна. И поэтому сегодня у нас в студии яркие, потрясающие люди. Это работники школ, дети, которые полностью вот эту вот мысль о том, что дети у нас не хотят ни о чем думать, перевернут. Вот это и появится понимание того, что на самом деле это все не так. И дети у нас достойные, и поколение у нас растет достойнейшее, и городу, и республике есть чем гордиться, есть с кем гордиться и сейчас, и в будущем. Итак, представляю вам наших замечательных гостей. У нас с вами в студии Петров Гавриил Валерьевич, советник директора школы номер 21 по воспитанию и взаимодействию с детскими общественными объединениями, а также активисты 21-й школы. ИО президента Рожина Яна, прокурор Боисов Беслан и Гарченко Константин, командир детского педагогического отряда «Легенда». Здравствуйте все. Всем привет, всем привет. Добрый день. Здравствуйте всем. Итак, начнем мы с чего? Мы сначала зададим вопрос, естественно, педагогу. Человеку, который занимается яркой воспитательной работой в школе номер 21. Это наша городская школа, находится она на территории Губинского округа. Итак, Гавриил Валерьевич, какую работу вы проводите? Как вот родилась идея, чтобы вдруг в школе появился президент среди учащихся, прокурор? Это очень интересно. Я пойму, командир детского педагогического отряда. Это еще можно понять, потому что это и в нашем детстве были лидеры в отрядах, как-то назывались патриотические движения. А вот чтобы был именно президент, откуда такая мысль, что вас привлекло, ваше, вернее, внимание привлекло, чем вызван интерес и желание создать вот это вот именно в школе? Немножко истории, да, расскажу. Я пришел в школу в 2019 году. Это было всего лишь 4 года назад. Пришел в школу. Когда я пришел, было движение, называется «Поколение 21» было. Такое очень хорошее, веселое движение ребят, которые вместе проводили мероприятия, общались. Но у меня было другое видение немножечко, как проходило. Поэтому я акцентировал внимание на нашу Российскую Федерацию, да, как устроена наша. Есть же у нас президент, разные министерства. Вот я подумал, может, в школе тоже такое же сделать. То есть, есть свой президент, есть свои министерства разные, которые будут заниматься своими делами, да. Вот. И в 2020 году у нас благополучно появился наш первый парламент. Это в 2020 году был. Был первый наш президент Федоров Саша. Нас там было всего лишь немножко человек, это у нас 50, даже не 50, шучу, нет, 30 было. А сейчас? А сейчас у нас 230 человек уже. Вот, представляете, да, немножко какой рост пошел. Сила, это сила. Да. Что делает эта сила? Вот, расскажу, нас, с 2020 года мы потихоньку прибавляемся, то есть сначала у нас было всего лишь там 5 министерств. И с каждым годом у нас и увеличилось министерство, и увеличилось количество министерств. То есть у нас какие есть министерства, расскажу, да. Есть Министерство культуры, которое занимается именно мероприятиями на нашей школе, культурными, массовыми. Министерство правопорядка, именно те ребята, наши местные полицейские, которые следят за порядком нашей школы. Министерство внешних связей, ребята, которые занимаются тем, что налаживают связи вне школы, то есть с другими школами, другими организациями. Детский педагогический отряд «Легенда», вот Костя как раз Граченко у нас является командиром, то есть они, ребят, готовят к вожатству, они готовятся к лагерной смене, проводят для начальных классов игры, то есть веселятся с ними, с детьми. Есть у нас Министерство киберспорта и спорта. То есть, ребята, сейчас у нас киберспорт развивается очень стабильно, очень быстро. И спорт, как обычно, всегда есть, всегда будет. Поэтому и спорт, и киберспорт у нас есть, да. Ребята, понятно, да, по названию. Спорт, киберспорт. Вот, ну-ка, что еще надо было, напомните? СМИ. СМИ, Министерство СМИ. Да, как же сейчас без СМИ, да? Да. СМИ сейчас очень нужная вещь. И ребята как раз занимаются тем, что публикуют информацию от имени нашей школы.
То есть они публикуют то, что происходит внутри школы, да? У вас есть специальное место на территории школы или что? У нас что есть как это происходит? телеграм-канал, ВКонтакте, у нас есть специальные баннеры, есть, где можно увидеть разные объявления, WhatsApp-группы, рассылку, то есть они все это делают. То есть это занимается СМИ. То есть разные видео снимают, подкасты тоже. Вот есть же у нас вот разные подкасты. Вот это и занимаются они. Также у нас есть Министерство имиджа. Сейчас имидж очень много значит. Мы поднимаем имидж нашей школы. То есть у нас в этом году был... В прошлом году был капитальный ремонт нашей школы. Наконец-то это была такая радость. Да, все радуются, да. Приходишь в такую новую школу, везде все по-новому. И начинается... Чисто, красиво, приятно там находиться. Да, и у тебя начинается заново все работать. Ты начинаешь работать в новой школе как будто. Вот. Поэтому имидж очень нам необходим, чтобы поднимать именно имидж нашей школы. Вот. Еще у нас появился в этом году волонтерский отряд «Волонтеры Победы». Именно ребята, которые занимаются волонтерской деятельностью, именно вот ходят, помогают нуждающимся, животным, которым нужна помощь. Проводят благотворительные акции. Благотворительные акции проводят. Отлично. Так, включайтесь, рассказывайте. Давайте вот на этом мы немножечко остановимся, потому что это все-таки один из ключевых моментов сегодняшней нашей с вами жизни. Волонтерство, да? Во-первых, оно набирает обороты, активно очень работает в разных направлениях. У нас есть по СВО волонтерство, вот по работе с животными, по работе с людьми престарелого возраста, да, ветеранов и так далее. Вот Яна что-то хотела рассказать. Волонтерский отряд, они проводят благотворительные акции. Недавно мы провели акцию «Письмо солдату». Мы поставили стол, сделали коробку, и туда желающие пишут письма, получается, которые дальше будут адресованы нашим героям. Они будут их читать и чувствовать поддержку от совсем юных представителей нашего государства, да. Также они как бы наставляют детей на верный путь. С самого раннего детства, с ранних лет они учатся помогать нуждающимся, они помогают делать мир лучше, да, потому что это, я считаю, как волонтерская деятельность, это все-таки неотъемлемая часть. Но это в первую очередь воспитание патриотизма, любви к родине, к тому месту, в котором ты живешь, и любовь к тем людям, которые за тебя воюют, да? Это важно. А вы определились, вот вы на фронт это все будете отправлять, да? У нас же есть масса возможностей сейчас. Или адресно, или вы это отправляете в госпиталя. Вот вы же молодцы, уважаемые телезрители, учащиеся 21-й школы приняли самое активное участие. К Новому году подписывали мы открытки в госпиталя Российской Федерации. В тот момент это был город Краснодар. Мы отправили 500 открыток, из них 200 подписали учащиеся 21-й школы. Вы молодцы. Я вас просто поздравляю, да, это очень хорошо. А сейчас вот какое направление, как вы хотите? Это вот адресно или это вот у вас часть идет в госпиталя, часть на фронт? Что вы решили? Скорее всего, это отправится в СВО место. Конкретно? Да. Солдатами, нашим защитникам нашей Родины. Вот, пока что так. Ну, я согласна с вами. Я прямо вот просто действительно, как Гавриил Валерьевич, аплодирую вашему решению. И это очень приятно. В который раз оказываешься в той ситуации, которая радует, потому что нас-то учили быть патриотами, учили любить и уважать тех, кто сейчас вот не с нами, а там, где воюют за нас. Знаете, как приятно было читать, когда столько писем, да, и столько писем таких добрых слов, прям душа радовалась. В течение дня, то есть вот эта вот коробочка, которую сделали тоже наши участники парламента, она за день может наполниться доверху, около 2 раз. И то есть мы вот фильтруем, да, и самые-самые такие приятные, которые, правда, воодушевляют, которые, правда, должны прочитать наши защитники, мы их позже отправим. И уже в течение нескольких дней, уже в течение всей этой недели активно принимают участие наши ученики. Очень было классно. Молодцы. А чья идея была? Кто вот решил? Это нам учитель начальных классов идею такую. Кто? У вас много педагогов. У нас их много, поэтому я немножко здесь запутаюсь, наверное. Ага. Но кто услышал, тот услышал. Ну, судя по тому, да, так как я в вашей школе очень часто бываю много лет,
то, конечно, все-таки педагогов-патриотов очень много в вашей школе, в 21-й школе, это замечательно. И вот вспомнили про поколение 21, да, ведь оно же создавалось еще при тоже довольно ярком директоре вашем, Ермолаеве Сергее Артемовиче. Он такой вас поддерживал во всем, насколько я помню. Маленько расскажите об этом. Если честно, когда я пришел, это, то есть, уже был, к сожалению, последний же год. То есть, я не успел с ним хорошенько поработать, но за то время, когда он был, он нас очень много поддерживал. То есть, все наши... У меня очень много идей. Я человек очень идейный, то есть, в неделю, день, то есть, да, я могу подойти к директору с миллионами вопросов, миллионами предложений. Они, наверное, устали от меня уже. Но у меня идей много, я подхожу, да, вот я Сергею Артемовичу говорю, вот давайте, Сергей Артемович, поедем с ребятами, отдохнем, на лыжах покатаемся. Он говорит, да, конечно, его на свою машину, да, мы и поехали, покатались с детьми, отдохнули. Все очень классно было. И сейчас тоже новый директор нас очень сильно поддержит, Лидия Николаевна Шарапова. Лидия Николаевна, да, тоже очень мощный лидер. Да, очень такой. Хорошо поддержит наше самоуправление. Ну, скажу сразу то, что без хорошего лидера, без хорошего руководства у нас бы такого сильного состава не было бы школьного парламента. Согласна с вами вполне, потому что все равно все зависит от руководителя. Как он выстроит работу, да, с педагогами и, соответственно, с учащимися. Это тоже довольно важный процесс, момент. И я рада, что на смену одного мощного пришел еще более мощный руководитель. Да, как бы это вот все время в природе у нас так происходит. Один заменяет другого, и слава богу, что замена произошла очень такая яркая, да, очень достойная. И один ремонт школы это все вот просто показывает, да, как школы, это все стечение обстоятельств. Сколько мы его ждали, да? Да, ремонт мы ждали очень долго. У меня еще вот вопрос. Как вот на тему патриотизма вы работаете с детьми с маленькими? Все-таки вот надо же начинать с 1 класса вести эту работу. Вот активизация какая у вас происходит? Ну, как говорится, все начинается с детства. Все воспитывается в детстве. Все вот это вот... короче, начинается с детства, да. У нас в школе есть движение, называется «Орлята России». Это совершенно новое движение. Ребята, как сказать, мини-активисты такие, которые именно занимаются тоже своим активной жизнью, участвуют в мероприятиях, то есть тоже воспитываются как патриоты, то есть участвуют в таких мероприятиях, да. Вот. И также у нас проводятся разные конкурсы. Например, вот скоро у нас будет проходить битва хоров на тему военных песен, то есть патриотических военных песен будет. Вот. А еще у нас будет... Дорогие друзья, сейчас мы уходим на рекламу. Оставайтесь с нами. Я буду рада, если вы услышите все, что вам здесь расскажут. Дорогие друзья, я напоминаю, что у нас сейчас проходит передача «Якутск сегодня». У нас в гостях представители 21-й школы, яркое такое подрастающее поколение с их руководителем в лице Петрова Гаврила Валерьевича. А также напоминаю, что в нашей студии есть номера телефонов 32 00 66, 32 11 66. Вы можете позвонить, задать вопрос, предложение какое-то. Наши помощники все это запишут и передадут нам в конце передачи. Почему мы в некоторых передачах не делаем звонки, не принимаем, хочу объяснить. Дело в том, что информации много, хочется рассказать как можно больше. И поэтому все, что вы хотите, вы, пожалуйста, звоните, говорите, нам запишут, оставляйте свой обратный номер телефона, по которому мы можем вам перезвонить и рассказать на интересующую вас тему, дать ответ и так далее. Прошу прощения, запуталась, потому что очень хочется многого от вас услышать наконец-то. Итак, мы заговорили с вами о том, как это происходит все в начальной школе. На первых этапах обучения наших маленьких ребятишек, которые потом вырастают в таких красивых, достойных людей. Какие мероприятия вы проводите? Вот, сказал про битву хоров, рассказал, то есть военно-патриотические песни, да. И, конечно, у нас скоро будет смотр строя песен, то есть это наша... К 23 февраля, да? Да, обычно по всему городу это проводится, как правило. И сейчас мы очень сильно к нему готовимся. Скоро у нас пройдет уже 18 будет числа, у нас уже проходить в школе, и дети уже каждый день маршируют, там поют песенки, все это прям очень замечательно смотреть. Также у нас проводятся веселые переменки в школе.
Вот про них сейчас расскажет Костя. Да. Итак, представляю. Граченко Константин, командир детского педагогического отряда «Легенда». Прошу вас. Ну что ж, я чуть подробнее углублюсь в веселые переменки, вообще, что это такое. Данная идея пришла с того, что некоторые перемены проходят довольно-таки скучно, однообразно. Мы хотим, так скажем, разнообразить веселье детей, чтобы они не сидели просто так на месте по классам. И вот нам пришла такая некая идея проводить их досуг, можно сказать, хоть и на короткое время. Мой педагогический отряд «Легенда» состоит где-то плюс-минус 20 человек. У нас такое же количество классов начальных. У нас 1-4 начальные классы, и мы их делим на группы. Получается, мы продумываем игры, продумываем, как их весело провести, все правила это продумываем, и потом вот мы составляем график вместе работы с учителями и проводим те самые веселые переменки. И самый восторг в том, что дети сами в восторге от этого. Им больше всего нравится, когда вот взрослые дети, вот можно сказать, что мы являемся ими кумирами. И они вот рады видеть нас, то, как мы проводим им веселые переменки, они активно в этом участвуют, активно взаимодействуют. Даже те, кто нас не знает, они тоже рады участвовать. Им нравится почти любая игра, что мы проводим. Главное, как командир детско-педагогического отряда скажу, нужно проводить ее с энтузиазмом и весельем. То есть вносить всю свою энергетику в детей, и тогда вы получите такую же отдачу. Ну, молодцы. Вот какие вот конкретно, вот вы можете привести примеры, какие конкретно игры проходят? Ну, у нас проходят разные игры. Чаще всего такие игры идут на сплочение, чтобы сплотить класс как можно еще больше. По типу у нас есть игры на чувство друг друга, то есть назовем ее буквально карандаши. Дети встают в круг, хватаются вот таким вот образом карандашами за пальцы и закрытыми глазами выполняют задания. И в чем вообще суть этой игры? Возможно, можно подумать, что это бред какой-то, но сейчас я объясню. Дети с закрытыми глазами и с помощью карандашей, можно сказать, чувствуют друг друга. И, так сказать, выполняя все эти задания, они пытаются помочь друг другу, даже не видя друг друга, возможно, даже не слыша. Они пытаются, можно сказать, внутренне друг другу все помочь. Либо же мы проводим всякие спортивные игры, то есть такие активные, чтобы вот их размять перед уроками, потому что, ну, вы представьте, несколько уроков сидеть вот просто смирно на стуле учиться. Ну, я это помню, да. Надо же это как-то разбавить все-таки. И вот наша главная задача — привести их, так скажем, досуг очень активно. Костя, скажи, пожалуйста, вот смотри, действительно, начальная школа, очень много классов. Вы проводите с каждым классом каждый день? Или как? Существует какая-то система? Нет, у нас есть определенная система, которой мы придерживаемся. Почему? Как я и говорил, у нас очень много классов, и если их все вместе соединить, то получится очень большой хаос. Получится, да. Это будет беготня по всей школе, и их не удержишь нигде. Их не собрать будет, да. И то есть, чтобы облегчить ситуацию и нам, и классу руководителям, и детям, мы их делим по определенным группам. Мы проводим игры по станциям в 2 дня. Это обычно вторник и четверг. Мы делим, получается, классы на 2 смены. Первый, то есть во вторник, мы проводим игры для 4 и 2 класса. А в четверг мы проводим для 3 и 1 класса. То есть одни классы с 1, другие со 2. Господи, Костенька, Зая, ты, пожалуйста, так не торопись. Я не все запомнила. Это передача еще и передача опыта. Кто-то вот что-то же себе на заметочку возьмет. Они не успели написать. Я понимаю, что ты волнуешься. В первый раз эти замечательные дети у нас в студии. Гаврил Валерьевич у нас опытный. А вот ребятишки первый раз, уважаемые телезрители, радиослушатели, не сердитесь на них, давай еще раз. Тогда я расскажу чуть попроще, чтобы и мне, и вам всем было понятно. И помедленней. Хорошо. Самое главное — поделить детей на группы по классам. Желательно взять 2 класса с одной смены. Обычно мы берем классы одинаковых возрастов, дабы не было такого разнобоя. То есть 2 4 класса А и Б взяли, и на них поставили 2 участника ДПО, 2 командира, 2 будущих вожатого. Они проводят ту игру, которую я выбираю сам, возможно, вместе с Гаврилом Валерьевичем, возможно, вместе с психологом даже, чтобы на проработку чего-то там вот это вот. Связи тоже между ними. И мы проводим веселую перемену для 2 классов. И то же самое мы делаем со всеми параллелями, со всеми 4 классами, 3, 2 и 1 классами. Костенька, еще вопрос. Скажи, пожалуйста, а где вы это проводите? Именно в кабинете или в коридоре?
У нас наша школа построена так, что у нас есть некоторые большие, так скажем, территории. Можно сказать, рекреации, да. И у нас есть такая одна рекреация, в которой помещается по 3 минимум класса, что, в принципе, удобно. На первом этаже, которая, да? На первом этаже. Также у нас есть большой коридор длинный, в котором много людей не ходят, так что мы тоже пользуемся этой частью территории и спокойно проводим игры, но никогда мы не проводим игры в классе. Мы проводим игры в классе в том случае, если такая игра, так скажем, будет нужна. Если она будет более-менее спокойна, в коридор выходить не нужно будет. Но чаще всего все-таки в коридоре, чтобы дети могли подвигаться. Так будет лучше. Ага. Тогда следующий вопрос. А появляются желающие со стороны, помимо этих 2 классов, поучаствовать в этом процессе? Конечно, это прям вообще это супер даже. Вот мы каждый раз проводим для детей вот эти веселые перемены, примерно их пересчитываем, чтобы знать, чтобы дети не потерялись. Вот, допустим, примерно 60 человек, по 30 человек с каждого класса. Все, провели игру, пересчитали, а их уже 70, 80. То есть другие дети тоже видят, что мы с другими взаимодействуем, и тоже бегут вместе с теми. Бывает даже дети не с начальных классов, даже со средних, 5, 6 могут прийти и тоже в этом поучаствуют. Мы также, помимо веселых перемен... Не торопимся. Мы, помимо веселых перемен, очень любим также проводить танцевальные переменки. То есть мы проводим флешмобы под определенную легкую музыку. И приходят на вот эти флешмобы как раз очень много людей. И не только начальный класс, даже средние. Поэтому вот. Ну, это замечательно. Хорошо. В какой ситуации вы решаете, что надо сейчас провести вот именно флешмоб под музыку? Вот как это? Или все-таки в плане, сегодня флешмоб? Ну, я, помимо того, что являюсь командиром детского педагогического отряда, да, немножко похвастаюсь, я еще являюсь и нашим хореографом школьным. То есть я ставлю те или иные хореографии, придумываю флешмобы и так далее. И вот ты лежишь ночью, и бам, взрыв эмоций, ты что-то придумал, сам флешмоб. И ты понимаешь, что вот у нас по графику будут игры, но нет, ты говоришь, у нас отмена, мы проводим флешмоб. Все собираемся, его быстро учим и преподносим его детям. То есть я не стою почти никогда на месте. У нас четкого плана никогда нету. У нас он есть, так скажем, примерно, чтобы более-менее ориентироваться. Но чаще всего мы делаем свои взбросы. И это очень хорошо. Это прям полезно даже. Это называется творчество. Это творчество, да. На самом деле, это творчество. Так, продолжай. Вот что-то я прямо загорелась. А не пытались ли вы, наверное, с Советом культуры, делать какие-то вот промежуточные там моменты поэзии? Вот интересно, начальная школа, вот 1, 2 классы, вот как бы они отреагировали? Вот как ты думаешь? По поводу какого-либо культурного развития, вот той же поэзии, это нужно договариваться с классными руководителями данных детей и проводить их больше не на перемене, а на уроке. Либо же у нас по понедельникам у начальных классов проводятся разговоры о важном. И мы тоже можем договориться с Так, еще что-то новенькое прозвучало. Разговоры о важном. Это вот раскрой тему поплотнее. Разговор о важном в первоначальном создании имелось в виду, что это будут разговоры на патриотические темы, дабы повысить патриотическое, так скажем, знание, знание того, что происходит в мире у детей, и, так скажем, вот их немного направить на нужный путь, можно сказать. И можно сказать, что разговор о важном – это тот же классный час. Просто разговоры о важном. Что мы имеем в виду важном? Правильно, нынешней ситуации. И помимо того, что проводить разговор о важном, мы также проводим классные часы. Не только у начальных классов, у других классов тоже. И вот вернемся к теме поэзии. Мы можем проводить культурные какие-то развития, мероприятия. Мы все это можем делать во время классных часов. Но для этого нужно договариваться с классными руководителями. То есть их право нам предоставить детям ту или иную информацию. Возможно, какое-то культурное развитие. А вот вопрос. Интересно, хотя бы один классный руководитель вам отказал? Вообще... Это должно быть честно. Вот интересно просто. Потому что у них же свои планы, у них прямо там такая отчетность, вот что они должны делать, там все очень так расписано, нотка в нотку. Скажу честно, не буду врать, данные, вот эти культурные, познавательные разговоры о важном, классные часы, мы для начальных классов еще, к сожалению, не проводили. Нет, наверное, вы как-то пытались как-то в другом русле это делать. Началка-то это же такое хрупкое, скажем так. Мы взяли средние классы. То есть более старший такой народ, с ними легче работать, как я считаю, потому что, они воспринимают информацию более проще, более понятнее. Но я думаю, по своему мнению, считаю, что если же мы подойдем к классному руководителю и скажем то, что мы
мы были бы, так скажем, не против, если бы вы нам предоставили свое время, свой классный час на вот наше время, чтобы мы его заняли, так скажем. То мне кажется, что ни один классный руководитель нам не откажет. У нас очень хорошая связь с начальными классами. Да. И я думаю, что к нам пойдут навстречу. Ты знаешь, я вот здесь готовилась к передаче, да, очень много сидела времени, потратила в интернете. И натолкнулась на такое. В московских школах, в некоторых московских школах есть вот такая вещь. Тоже договариваются с классными руководителями. Они готовят несколько чтецов, вот несколько стихотворений на, там, человека 3, 4, 5, ставят оборудование, микрофон, и во время перемены в большой какой-то там рекреации или в холле в большом, где много детей, в микрофон подготовленные детки читают стихи. И они говорят, что у них это настолько ярко и красочно проходит, что вот ребятишки мимо сильно-то не бегут, всем интересно. И потом в результате выстраивается очередь из желающих участвовать в этих процессах. То есть они параллельно учат детей не бояться, не комплексовать, быть уверенными в себе. Дорогие друзья, у нас сейчас потрясающий диалог. Сейчас у нас будет рекламка. Мы уходим на рекламу. Оставайтесь с нами, уважаемые телезрители, радиослушатели. Порадуйтесь тоже нашим новым открытием, скажем так. Дорогие друзья, снова здравствуйте. У нас в студии сегодня потрясающие вещи, потрясающие новости от учащихся 21-й школы, от активистов 21-й школы. С ними сегодня рядом их руководитель Петров Гавриил Валерьевич. Я передаю ему слово. Гавриил Валерьевич, пожалуйста, дальше. Ох, Костя так рассказал, что я сам сидел, слушал и дальше хотел послушать еще. Я не могу. Это было так хорошо. Это что-то, да. Но продолжим, да? Но у нас в школе наш парламент идет очень организованно. То есть мы стараемся, чтобы все было у нас организовано, чтобы все было по таймингу, как говорится, по времени. То есть собрание во столько-то, значит, ты должен прийти во столько-то, без опозданий. У нас проводится собрание каждую субботу. То есть каждую субботу ребята приходят, министры, у нас есть министры, у них есть свои министерства, и отчитываются, что они сделали за эту неделю. О проделанной работе. Да. И говорят, что они планируют на следующую неделю. Угу. То есть у нас уже примерно есть выстроенный план на год. То есть, который мы с детьми сели, обдумали, решили вот это вот, хотим вот это. То есть, у нас нету границ, то есть, не надо вот это вот. Дети предлагают свои идеи, мы все слушаем. И вы продумываете все, да? Нам все подумаем, чтобы все было именно в возможностях, чтобы мы могли провести. И чтобы... И сейчас вот с кого начнем? С Яны или вот у нас с Беслана? С кого вот хотите начать? Сказал насчет организованности, начну про прокурора, да, то есть... Да. У нас же в школе происходят разные казусы, которые вот как раз решает прокурор. Вот Беслан Боисов. Всем снова здравствуйте. Как сказали ранее, я являюсь школьным прокурором. Занимаюсь в первую очередь рассмотрением решением школьных разногласий при помощи школьного устава, прав и закона. Что насчет школьных разногласий? У нас было несколько забавных историй, что ученики нашей школы изрисовали школьные кабинки, в туалете, да. Это одно из главных разногласий, я думаю, в каждой школе происходит. То есть только сделали капитальный ремонт, и кто-то все равно имеет, умудряется портить наше имущество. Скажем так, безразличие, да? Мы не будем говорить таких сильных слов. Обидно. Очень. Правда, очень обидно. Да, обидно. И это понимают больше те, кто является активистами. А кто активисты? Это тем, кому не все равно. Беслан, мы тебя прервали, продолжай. Какие еще? Вот хорошо, случилась вот эта вот неприятность. Как вы разрешили этот вопрос? Все это получилось спонтанно, получается. Сначала мы нашли некие улики в виде изрисованного листка с лаком. Проходили каждый класс, спрашивали, проверяли руки на наличие лака, чернил. Дети вели расследование. Расследование, грубо говоря. И в один прекрасный день появились свидетели, которые все это наблюдали и доложили всю информацию мне. Не доложили, как-то доложили. Я думаю, что ты там уверен, что доложили. Давай скажем так, рассказали, поделились своими знаниями.
в данном ключе. И? Ну, все. Вот и все. Нет, Вот и хорошо. сказки конец. Они пришли, они рассказали. А, Тех, кто вот виноват, наказали как-то или что? да, конечно, отвели к Иначе, директору. иначе ради чего все это? Вели профилактический диалог, вызвали родителей, и в дальнейших подробностях я не знаю. Ясно. А это уже занимаются наши социальные педагоги. Да, директоры, да, и это так. совсем не ваша Да, задача. это уже не детские да. задачи. Да, И да. главная задача найти и вот сказать, Мгм. данный ребенок. И провести все очень корректно. Да, чтобы- Правильно, без агрессии. Главное, без чтобы всего, не рассказать без всем, что вот оскорблений. это ребенок, Да, что да, да, именно Все он. должно быть в рамках. Да, Как Беслан правильно сказал, в рамках закона. да. Это, то есть, работа детей с детьми. Это вопрос доверия. То есть к нам дети открываются легче, к нам дети открываются проще, да, и поэтому в этом и заключается наша работа — поддерживать учеников и в случае чего работать с ними. Ну вот, смотрите, кто-то, наверное, из тех, кто вот слушает нашу передачу или смотрит ее, кто-то, может быть, не поймет и скажет, вот, донесли, рассказали. Ну, есть еще более такие слова, да? То есть они решат, что докладывать это плохо. Но с другой стороны, если мы посмотрим, а портить это что, хорошо? Нет, конечно. Конечно. То есть тот, кто вам это рассказал, он неплохой человек, правильно? Это не Абсолютно. значит, что он вам там доложит, донес и так далее, да? Как шпион. Нет, конечно. А именно потому, что ему не все равно. Вот передача уже сколько времени идет, я так понимаю, что вы себе ставите целью вокруг себя сплотить тех, кому не все равно. А вы сами это поняли, нет? Конечно. Осознаете, да? Что вокруг вас становится, если началось с 50, все больше и больше тех, кому не все равно. Яна, а ты вообще вот ИО президента. Боже мой, как злой. Меня никогда так не называли, да? ИО президента. Скажи, пожалуйста, что ты чувствуешь? Во-первых, когда тебя выбрали, тебя же не назначали, тебя выбирали? Или назначали? Как это у вас происходило все? Во время собрания наш президент Сивцев Александр предложил мою кандидатуру в качестве заместителя президента. И Голосовали? путем голосования, да, Выбирали. выбрали. Система Меня голосования выбрали. идет всегда. Да. Тебя выбрали. Что ты Это- почувствовала в этот момент? Гордость, радость. Да? Так. Как приятно то, что, по сути, мне доверяют. Вот. Во мне видят лидера, во мне Тебе видят того, доверили. кто может справиться с поставленными задачами. И то есть исполняющие обязанности президента я выполняю с середины декабря, да. По причине здоровья Саша ушел на больничный, осталась я, получается. Моя работа заключается в организации, в направлении детей. Вся информация в моей голове находится. И я помогаю, я напоминаю, опять же, помогаю в организации, регуляции. Это работа с министрами. Работа с министрами, работа с детьми, учителями, это с учителями, со всеми. То есть я кручусь, верчусь, получается, из точки на точку, да. И опять же, это огромная ответственность, но это также огромное удовольствие. Но я надеюсь, что ваши педагоги вас поддерживают, потому что такое потрясающее дело вы делаете. Я не знаю, не хочу никого обидеть, но я даже не уверена, есть ли у нас вот и сколько у нас школ в городе, в которых есть такие вещи, чтобы дети вот так активно работали, контролировали, да? Занимались где-то воспитанием детей, но на равных, это так красиво. Нам звоночек в студию, пожалуйста, мы слушаем. Слушаем вас, говорите, пожалуйста. Ой, здравствуйте, я уже в эфире. Здравствуйте, Ольга, с удовольствием смотрю эфир. Огромное спасибо. Так приятно, что у нас такая молодежь яркая. Я смотрю, какие дети активные, каждая личность. И как хорошо они говорят. Спасибо вам большое, прям
захотела поделиться эмоциями своими. Очень с удовольствием я смотрю и на вас, и на ваших гостей. И звоню, чтобы поблагодарить. Спасибо. Спасибо вам огромное. Очень приятно, потому что мы волновались. Дети волновались до передачи по чашечке кофе, чтобы как-то расслабиться. Но прекрасно справляются в студии. Я очень рада, что вот наша идея воплотилась в жизнь, и мы будем дальше делать эту работу, и будем приглашать еще и другие школы города. Вот Гаврила Валерьевича при всех прошу узнать, какие школы захотят к нам прийти, и мы с радостью будем разговаривать. Итак, Яна, мы не договорили. Так, на чем остановились? Ты руководишь вот министрами. Беслан, ты прокурор. Скажи честно, она хороший его президента? Да, отличный. Ага. Вот слово «отличный», да, как раз подтверждает то, что человек не врет. Другой бы сказал, ну да. Хорошо, да. Все, да? А да, отличный. То есть это от души, это звучит правильно, ярко, красиво. Что я хочу сказать? Я хочу сказать, что передача подходит к концу. По большому счету нам осталось там буквально там 3-4 минутки, да, вот. И даже 2 минутки нам осталось. Скажите, каждый какое-то пожелание нашим жителям города, республики. С детей начнем, наверное. Давайте с Яны начнем. Да. Яночка, быстренько, коротко, емко. Делайте мир лучше, будьте добрее к окружающим и в первую очередь к себе. Костя. Всегда имейте храбрость внутри себя. Костенька, давай вот в микрофон. Всегда имейте храбрость внутри себя. Если вы хотите сделать мир лучше, то всегда делайте его. Если вы хотите кому-то помочь, то сделайте это. Вы уйдете только плюс себе и окружающим. Беслан. Ну, я даже не знаю, что сказать, потому что Яна с Костей все сказали. Я, наверное, просто скажу, чтобы все оставались добрыми, счастливыми и... Не нарушали закон, я так понимаю. Иначе я приду за вами. Гаврил Валерьевич, ну вы руководитель, вам больше времени Ну, на слова. Скажу то, что наша молодежь – это наше будущее. Все начинается, как говорится, с детства. Поэтому наша работа педагогов, чтобы направить детей в правильное русло, поддерживать все их начинания, всегда идти с ними в правильном пути. То есть моя задача такова, чтобы поддерживать детей, быть с ними на одной волне. Вот дети не обманут, да, наверное, все скажут, что в школе именно я, там и пару там наших ребят, кураторов же есть, которые с нами работают. Именно на своей волне идут, на детской, да, прям. Вот, то есть мы держим на своей волне с детьми, мы идем на своей волне, поэтому у нас очень слаженная работа с ними идет. Вот скажу одно, мечтать, вот мы всегда любим мечтать. Мы мечтаем, и все наши мечты пытаемся сделать, как говорится, цель, да, то есть добиться этой мечты, идти к нему и сделать его явью, то есть мы очень много мечтаем, особенно я много мечтаю, да, я по знаку зодиака рыба, поэтому так что мечтайте и исполняйте свои мечты. Дорогие друзья, наша программа подошла к концу. Спасибо вам за то, что вы были с нами. Здоровья вам, счастья. Берегите себя. Любите наш замечательный город Якутск. До свидания. Всем пока-пока.